Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней цыпочки будет необычной. И звучит она так. Что делать? Если тема интересна, я сама не знаю, какой результат мы получим. Приглашаю всех поучаствовать в этом эксперименте. Загадайте, пожалуйста, на себя, назовите свое имя, так и спросите, что делать. И давайте посмотрим, что расскажут нам высшие силы, что покажет нам песочек. Я надеюсь, вы все настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну, результат меня радует. Я думаю, вы все видите вот эту прекрасную картинку, да, где женщина, вот прям посмотрите, это классика. Женщина, мужчина, рука об руку, а внутри ребенок. Видите? Вот она красота, вот он, тайный смысл жизни, существования человека, любовь, семья, счастье, дети. Ну, мои хорошие, вернемся попозже к этому рисунку. Давайте пойдем с истоков. Что делать? Жить. Жить и жить полноценной жизнью. Ни в чем себе не отказывать. Я вижу, что у меня здесь на цыпочке присутствуют люди, которые себя ограничивают, живут в какой-то аскезе. Кто-то ограничивает себя по питанию, кто-то ограничивает в отношениях, кто-то ограничивает вообще в радостях и удовольствиях. Причины могут быть у вас разные. У кого-то экономические, у кого-то социальные, у кого-то, не знаю, политические, воспитание, прочее, прочее. Мои хорошие, зачем себя блокировать? Зачем себя принуждать к ограничениям? Зачем? Вот ответьте себе на этот вопрос. Вот честно ответьте, почему вы это делаете? Хотите похудеть, быть красивой? А кто вам сказал, что вы будете красивой, если вы будете худая? Вы и сейчас прекрасны. Зачем себя мучить? Если под кого-то подстраиваться, либо под что-то, ну а смысл в этом? Надо жить здесь и сейчас. И надо радоваться тому, что вам высшие силы посылают. А они вам посылают. Вот видите, да, человек лежит, накрылся, да, какой-то вот, там, не знаю, как правильно сказать, дверкой, да, либо какую-то вот какой-то навес себе поставил. И высшие силы, они к вам бьются, стучатся, хотят вам что-то дать, чем-то помочь. А вы говорите, а нет, я в домике, нельзя, нет. Это не для меня. Проходите, пожалуйста, дальше. Мои хорошие, неправильно. Вы должны полюбить себя. И себя хоть иногда баловать, разрешать себе радость, эндорфины, счастье себе разрешайте. Вы знаете, ваша жизнь, она уникальна. Жизнь каждого человека, она уникальна. И ваша святая обязанность прожить ее в удовольствии. Чем больше вы себя ограничиваете, чем больше вы себя блокируете, тем меньше в вашу жизнь хорошего приходит. Ну, например, да, вы ограничены в средствах. И вы каждую эту копеечку там собираете, экономите там, на черный день, либо там, на завтрашний, ну у кого как. Вот, отказываете себе в каких-то мелких радостях, там, вкусняшку, что-нибудь красивенькое, да, где-то побывать. Вы понимаете, вы посылаете прямой сигнал высшим силам, что не, мне не надо, мне не надо. Я так себя уже ограничил, да, мне не надо. Как-нибудь проживу, как-нибудь перебьюсь. Слушайте, ну это же просто нонсенс. Вы извините, что я вас тут пытаюсь воспитывать, но я лишь читаю знаки, серьезно. Я читаю знаки, и я вам их передаю. Прекратите заниматься тем, чем вы занимались относительно себя, своей личности. И позвольте себе иногда хотя бы маленький, но теплый, добрый праздник. Вот чтобы вы прям сами себе порадовались. Хотите тортик, идите купите этот тортик, съешьте.
Ну не весь, да, съешьте там кусочек, а остальное поделитесь со своими близкими, дорогими людьми. Получите эту радость. Хотите какую-то обновочку? Ну, идите, купите себе обновочку. Почувствуйте себя в этой обновочке самой красивой, самой желанной, самой прекрасной. Разрешите себе жить. Жить. Не закрывайтесь от жизни. Жизнь не настолько трагична, либо страшна, как вы себе нарисовали в своей голове. Нет, это не так. Да, бывает все. И ночь, и день. И без этого наш мир не существует. Но зачем же вы себя вот какую-то постоянную мглу посадили, да, вроде и не ночь, и не день, не пони что, в тумане сижу, как вот мультик был, да, вот этот советский ежик в тумане. Вот и вы так сидите. Ау, ежик, ты где? Не надо так делать, прекратите. Разрешите себе, вот прям пообещайте здесь и сейчас себя порадовать. И обязательно постарайтесь это выполнить. Пусть не сегодня, но завтра обязательно себя порадуйте. Позвольте себе немножечко расслабиться. Высшие силы, они ведь все видят, они все знают. Не блокируйте энергию, которая к вам идет. Дальше, мои хорошие, с другой стороны к вам пробивается человек. Он пробивается к вам, он вас добивается. Ему хочется к вам, с вами общаться, с вами встречаться, с вами видеться. У кого-то этот человечек уже физически присутствует в пространстве, а у кого-то он только лишь появится. Не закрывайтесь от этого человека. Вот смотрите, два рисунка и 2 блока. Не закрывайтесь. Не стоит этого делать. Кто бы ни был этот человек, ну, например, может быть, у вас нехорошие отношения были с этим человеком в прошлом, может быть, и в сегодняшнем дне. Этот человек вас не радует, но тем не менее, этот человек к вам тянется. Тянется, может быть, поговорить хочет, либо что-то с вами совместное сделать. Позвольте этому человеку хотя бы озвучить свое предложение. Вы знаете, вы всегда успеете послать этого человека, да, закрыть перед носом дверь, но выслушать этого человека вы должны. У него к вам действительно есть какое-то стоящее предложение, либо та помощь, которую человек готов вам предоставить, она будет для вас, ну, иметь серьезные последствия. То есть вы должны этого человека хотя бы выслушать. Может помочь, может подсказать, может что-то сделать для вас, то, что вам крайне необходимо. Позвольте человеку. И это, знаете, как мне напоминает ситуацию, вот какой-то бывший, либо друг, либо сердечный друг, может быть муж, может быть там, с родственником с каким-то вы не в ладах. Это может быть, кстати, как и мужчина, так и женщина. И человек вот к вам будет стремиться, будет добиваться вашего внимания, вашего участия, вашего разговора. Не отказывайтесь. Что бы вы к этому человеку не испытывали, чтобы вы об этом человеке не думали. Это должно быть, должно состояться. Поверьте, здесь стоит пойти на этот контакт. Дальше, мои хорошие. Здесь у нас выходит страх. Страх перед людьми, либо страх перед обстоятельствами. Что-то вас в сегодняшнем дне очень сильно пугает. Либо какие-то люди действительно создают вам угрозу, либо так складываются обстоятельства в вашей жизни, либо в вашем социуме, что вам страшно. И знаете, что еще скажу? Больше вот в левой, опять же, стороне у нас вышло. Это говорит о том, что там 50 на 50 идет. 50% да, это действительно ситуация имеет место быть, и другие 50 это надуманные страхи и опасения. Может быть там на сплетнях основанные, может быть на какой-то ложной, подложной информации. Не все так страшно, как это видится здесь и сейчас. Вот поверьте. Да, нужно быть аккуратным человеком, нужно быть человеком трезво мыслящим, но при этом не стоит себя загонять, либо принижать, да, и говорить: ой, Боже, я же маленький мышонок, что же я могу сделать? Такой страшный мир, да, все так опасно, и вообще выходить страшно, и лучше буду сидеть я в своей норке, в своем домике, оно как-нибудь само мимо там пройдет, рассосется. Нет, так это не работает. Опять же, да, мы возвращаемся к тому, что вы себя блочите. Поверьте, вы человек достаточно мощный, вы человек сильного духа, вы человек острого ума. Ну, тут еще надо поискать вам на самом деле стоящих конкурентов, либо каких-то таких ситуаций, где бы вы не справились. Не надо принижать себя, не надо. И не надо создавать себе как кумиров, так и каких-нибудь, там, я не знаю,
людей, да, которых вы боитесь. То есть вы думаете: о, нет, не справлюсь, нет, туда мне лезть не надо, не стоит. Будьте посмелее и будьте поактивнее. Вот поверьте, один раз попробуйте, вам понравится, вы втянетесь и еще, знаете, как по головам пойдете. Ну, в хорошем смысле этого слова. По головам тех, кого вы опасаетесь, либо по головам тех ситуаций, обстоятельств, которые вас пугают. Вам нечего бояться. Все ваши страхи, они внутри вас, и они по большей части притянуты за уши. Если вы посидите немножечко, подумайте об этом, хотите на бумажке себе выпишите, вы поймете, о чем я говорю. И как это на самом деле выглядит, либо обстоит. Я скажу такую вещь, только, пожалуйста, не обижайтесь. Вот эта ситуация страхов на самом деле выглядит, как будто бы это оправдание вашей, ну вот как сказать, да, вот не хочу никого обижать. Это либо лень, либо это, ну ладно, буду говорить как есть, да, это лень. Где-то вы ленитесь, где-то вы оправдываете, да, себя, что говорите: ну что, ну как. Вот смотрите, вот он ваш страх, гигантский, просто огромный страх, да, вы там придумали, что человек страшный, либо дело страшное, а на самом деле это очень такое маленькое, там без лупы его и не рассмотришь, что оно такое на самом деле. Но вы себя прям накручиваете, наверчиваете, говорите: не, там страшно, не пойду, не надо, не получится, еще хуже будет и прочее. Хуже, как сейчас, поверьте, не будет. Вот как бы песочек об этом и говорит. Теряешь время, теряешь свои возможности, теряешь веру в себя. Лень, вы знаете, это же порок такой страшный, такой прям ужасный, и он так умеет маскироваться. С этим надо бороться, с этим надо что-то делать. Обязательно, мои хорошие. Что же вы так в себя не верите? Ну это ж неправильно. Неправильно от слова совсем. Подумайте просто, да, над тем, чего вы боитесь, насколько это действительно страшно. Придет осознание того, что вы, ну как вот кто Дон Кихот, да, сражается с этими ветряными мельницами. Оно того не стоит. Вы сами себя блочите, вы сами себя стопорите, вы сами себя ставите в какие-то рамки, которые уже давят, причем со всех сторон уже подпирает, подгорает, и непонятно, да, куда бежать и чем заняться, где найти то спасение. Спасение, оно внутри вас, в вашей силе и в вашей активности. Становитесь тем, кем вы рождены. Человек сильный духом, человек наполненный, человек, который умеет правильно и четко мыслить. Это вы. Не придумайте себе отговорки. Идите вперед и будьте смелым человеком. И, пожалуйста, все ваши страхи, они как воздушные замки, просто на ваших глазах будут рассеиваться, да, и будет оголяться правда. Правда, что у вас все получается, что у вас все идет по плану, все идет так, как вы сами себе вот решили и задумали. Дальше, мои хорошие, с правой стороны. С правой стороны выходит семья, близкие, родственники, друзья. С кем-то у вас что-то не клеится и не ладится. Может быть, общего языка нет, может быть, где-то вы примириться не можете, может быть, там, с детьми, с родителями, с партнером, с вашим, с любимым человеком. Вот. И кажется, что это все, это конец. И ну что я могу, да? Человек меня не слышит, не понимает. Там причины могут быть разные. Смотрите. Кто-то вообще даже думает о том, что нужно куда-то забежать, да, развестись, разделиться и больше не встречаться. Я вам скажу такую вещь. У вас впереди ситуация, где вам либо потребуется оказывать помощь этому человеку, либо человек будет оказывать помощь. Вы сообща что-то будете делать, чего-то добиваться. Вы объединитесь над решением какой-то общей проблемы. И вот вы ее решите очень успешно. Это станет отправным пунктом вашей новой жизни и ваших отношений. Хороших, теплых, дружеских, любовных отношений. Все еще впереди. Для кого-то вот кто-то встретиться не может, да, вот преграды, барьеры, расстояние, там, не знаю, политика, вот что-то мешает.
Люди не могут встретиться. И люди в таком тревожном состоянии, что все, не судьба, не быть нам вместе. Вы ошибаетесь, а вы будете вместе. Вот то, что вам мешает, вы будете совместно преодолевать. Вы будете искать пути, вы будете искать выхода, и вы их обязательно найдете. Для чего дано это время испытаний? Для того, чтобы вы в своих чувствах были 100% уверены, для того, чтобы вам пришло осознание, что вы люди друг другу не чужие. И вместе сообща у вас все получается. Порознь, кроме там переживаний, мучений и прочих там сомнений, ничего не приходит. Здесь идет какая-то коллективная работа, совместная работа, вы с ней успешно справитесь, и это вас объединит на много-много-много лет. И объединение это будет, такой союз прям мощнейший, сильнейший. У кого-то окрашен любовью, у кого-то окрашен дружбой, у кого-то окрашен вот именно каким-то даже делом, да, совместным делом. Может быть, какой-то даже как бизнес идет, да, что-то будете делать. Так, еще. Здесь у кого-то соперница есть. Соперница, причем жуткая. Жуткая соперница, на ваш взгляд. Да? Вам кажется, что она жуткая, что она сильная, что она там и то, и сё. Может быть, вы и правы, может быть, и делает, и может быть, она сильна в моменте здесь и сейчас. Но за вас заступятся. За вас заступятся высшие силы и духи вашего рода. Это по справедливости все идет, так должно быть и так оно будет. Ваша соперница понятно, что вы к ней не питаете каких-то хороших, добрых чувств, она столкнется с тем, что вы уже будете смотреть на нее сверху, и вам будет ее жаль. Действительно придет этот час, и он уже не за горами. Очень мощная обратка идет этой соперницы. И не только, кстати, за вас, но и за какие-то ее грешки, да, и ее проступки. Очень серьезно ее накроет меч правосудия, высшего правосудия. И от этого нет спасения. Здесь вот прям просто будут сечь пополам. Вот, назад уже не склеишь. Эта женщина, она, знаете, как сама себя обманет, да? То есть вера в безнаказанность, вера в то, что, кто сильный, тот и прав. Ничего, посмотрим. Здесь какая-то прям ужасная история с ней произойдет. И жизнь ее, она как кубарем покатится вниз. Вот лавина, когда сходит, вот ее просто вот в этой лавине вот так закрутит, замесит и об камни ударит. Да, никому этого не пожелаешь, но тем не менее, что человек заслужил, то он и будет получать. Вам будет ее жаль. И если вы найдете в себе силу и капельку милосердия, и где-то вот даже мысленно в себе внутри пожалеете ее, просто вот подумайте, да, вот жалко ее, просто жалко. Вы знаете, вам такой огромный плюс в карму полетит, вот прям мощнейший плюс. А вам вернется все то, что вы потеряли из-за нее. Время, слезы, переживания, страдания вернется, и у вас это все вот прям, знаете, как... Но это не награда даже, да, это компенсация. Компенсация того, что вы из-за нее претерпели, потеряли, испытали. То есть вам это все будет скомпенсировано за счет, кстати, ее жизненных ресурсов. Так, дальше идем, мои хорошие. Здесь у вас выходит обезьянка. Обезьянка — это не очень хороший знак. И характеризует обезьянка всегда человека такого эгоистичного, человека, который играет, там, постоянно там маски носит, несерьезный, нестабильный, и человека лживого. Вот в вашем окружении такой человек есть. У кого-то это играется как даже возлюбленный, ваш возлюбленный человек, да, любимый человек. Вот. Но я так понимаю, что вы уже разочарованы, либо начинаете разочаровываться в этом человеке, и все идет своим чередом. На самом деле жалеть о чем-то, сожалеть, переживать не стоит. Этот человек, он как перекати поле, да, сегодня здесь, завтра там. Доверять этому человеку не стоит. Не стоит пытаться найти оправдание, не стоит пытаться понять, да, почему этот человек так себя ведет. Обезьянами обычно выходят люди с достаточно тяжелой кармой. Такие люди по жизни никогда не бывают счастливыми. Там, я не знаю, дай этому человеку все, там, миллионы.
какую-то там должность, да, там короля, там принца, все равно счастливым не будет. Эти люди, они, как правило, теряют то, что имеют, не ценят то, что имеют. Такие яркие прожигатели жизни, которые остаются с разбитым корытом. Ну вот у вас такой человек. Я понимаю, что человек яркий, я понимаю, что человек харизматичный, что может и в себя влюбить, и морочить голову очень может так конкретненько. Но тем не менее, разочарование придет, оно уже начинает приходить, вы уже задумываетесь об этом человеке. Ну, подождите немножко, скоро все прояснится. Это человек, как зашел в вашу жизнь, так он из нее выйдет. Поэтому не ищите причину в себе. Эта причина именно конкретно в этом человеке. Хотите помочь, помолитесь за этого человека. Помолитесь, чтобы Боженька дал ему хоть немножечко, хоть крупицу разума. Это человек несчастливый и счастливым не будет, я уже сказала. То, что он вошел в вашу жизнь, играл, ну так я вам скажу, для этого человека это был шанс все в своей жизни поменять, а он не понял, либо она не поняла, не осознал, даже об этом не думал. Придет тот час, когда человек все поймет, но уже назад не отмотаешь, уже назад не вернешься. Если человек пропадает из вашей жизни, перекреститесь, скажите слава Богу. Не переживайте и не думайте, ни в коем случае себя не вините. Дальше, мои хорошие, здесь мудрость идет, мудрость какая-то невероятная, безграничная. Но у кого-то, вот, ну, того образ, да, летучей мыши, у кого-то это отыграется как открытие с каких-то способностей, возможностей. Здесь человек явно одаренный. Дары эти могут быть как и в эзотерике, в магии, так и в искусстве, творчестве, как в коммуникациях, так и, например, в работе, в ваших делах. То есть ко мне на эту отсыпку, да, вот прям посередине у нас идет этот знак. Однозначно пришли люди непростые. У каждого есть своя способность, у каждого есть свой дар, своя особенность. Я думаю, что многие из вас знают, в чем вы сильны, но по каким-то причинам не развивают себя. Кто-то боится, у кого-то нет времени, а кто-то вообще не сильно в это верит. Может быть еще проблема в воспитании, когда вы, например, обладаете каким-то ангельским голосом, а вам ваше окружение всегда говорили: ой, чтобы добиться успеха, там нужно с кем-то где-то спать, либо там иметь какие-то связи и прочее, прочее. Нет, это не так. Это для бездарности так, да, когда человек пытается пробиться, да, доказать всем и вся, что ого, какой я человек, он ищет любые лазейки и выходы. Если человек от природы талантлив, всегда высшие силы помогают и дают шанс, где вы можете себя показать. Вот и у вас идет. Но это не шанс даже, да, это идет, во-первых, возможность, а во-вторых, вы все равно для себя раскроете свои способности, свои таланты. От этого никуда не уйти. Кто-то из вас займется магией, эзотерикой, кто-то займется искусством, творчеством, ну а кто-то добьется невероятных высот в своей работе, в своей деятельности. То есть раскрытие оно будет. У кого-то более яркое, у кого-то менее яркое, но тем не менее. То, чем вы обладаете, будет вам по жизни помогать, а кого-то это будет и кормить. Причем очень вкусно. Вот чтобы вы понимали, потому что знак очень большой вышел и говорит о том, что прям через всю вашу судьбу летит ваш талант, ваша способность. Так что, мои хорошие, все еще впереди. И не важно, сколько вам лет, не важно. Главное, чтобы вы все-таки это в себе раскрыли. Ну и переходим мы к главному знаку, знаку семьи. Очень классно прорисовалась. Благодарю высшие силы, что вы даете нам такие замечательные знаки. Это именно семья. Семья счастливая, семья полная. Семья, в которой есть счастье, любовь, радость. Смотрите, над вами ангел стоит. То есть ваша семья, она не просто так сформируется. А кто-то для создания этой семьи, для создания этой идиллии пройдет Крым и Рым и медные трубы, ну а кто-то получит уже как наградой. Смотрите, если вы были в браке, и браки ваши были несчастливые, мог быть 1, и 5, и 10, да, вот не получалось. Всегда заканчивался брак какими-то вилами.
причем в горло, да, то есть, ну, прям и больно, и обидно, и с потерями, вот, то вот этот брак, он идет от высших сил. То есть благословение, придет человечек, именно тот, кто вам по судьбе. А кто-то наоборот, да, вот один брак, но он прям, ну, как кота за хвост тянут, да, с переменными успехами, то плохо, то более-менее, и как люди пытаются вот разбежаться, да, но какая-то неведомая сила их все время друг к другу вот прям приклеивает, да, причем на какой-то там, не знаю, суперклей, на жидкие гвозди, и непонятно, что происходит. Вот, и если вы в таком браке, то брак ваш кармический однозначно. Брак этот по судьбе, брак этот несет в себе как испытание, так и большую награду. Пройдя все свои испытания, научившись общаться, договариваться, выстраивать хорошие, добрые отношения, вы войдете в этот зенит. Зенит, где все хорошо, где замечательно, где люди рады друг другу, где люди любят друг друга и заботятся. Все прекрасно будет. То есть у вас получается момент принятия, момент любви, он наступает немножечко попозже. Это где-то, ну, у кого-то отыграется через год, у других отыграется в течение 3 лет. Но тем не менее вы до этого дойдете. И то же самое у других, кто сейчас без пары. У вас будет счастливый брак. У кого-то год должен пройти, у кого-то в течение 3 лет происходит счастливый брак. В браке есть дитя. У кого-то это родится ребенок, да, причем ребенок, смотрите, над ребенком у нас маленькая корона, видите? Ребенок будет либо очень талантливый, либо ребеночек добьется каких-то невероятных успехов и будет социально значимым человеком. То есть не только для вас, ваше дитя самое лучшее, но и для общества, в котором вы живете. Для других же это отыграется как совместное дело с вашим партнером. То есть это может быть бизнес, это может быть какое-то общее увлечение, хобби. Это то, что вас сделает социально важными людьми. То есть к вам будут тянуться другие. Ваше дело, оно будет и полезное, и нужное. И прям столько много блага будет нести не только вам, но и тем, кто вас окружает. То есть 2 очень хороших человека, сильных человека родят нечто необычное, важное не только для друг друга, но и для тех, кто окружает. Мои хорошие, что делать? Жить. Жить и жить полноценной жизнью. Избавиться от всех своих страхов, сомнений, переживаний. Убрать блокировки, которые вы сами на себя поставили. И, конечно же, за себя бороться. Бороться за то, кто вы есть на самом деле. За то, каким вас создал Всевышний. Не надо себя блочить, не надо слушать всяких дураков и дурочек. Поймите, жизнь, она одна. И каждый из нас обязан прожить ее счастливым человеком. В этом тайный смысл. И в этом ваше предназначение. Не отрицайте себя, не отрицайте своих талантов, своих способностей. Это просто ужасно, если человек отрицает. Да, вы имеете право в себе сомневаться, но только лишь сомневаться. Отрицать, запрещать и блокировать ни в коем случае. Избавляйтесь от этого. Я понимаю, что может быть воспитание, что может быть социум вам это навязал. Но поверьте, ваш дух, он сильный. И сейчас ваш дух, это прекрасная птица, сидит в клетке, в крошечной клетке. И прутья этой клетки впиваются ей в крылья. Ну поверьте, это же ужасно. Освободите свой дух. Парите в небесах и добивайтесь всего того, о чем желали, о чем мечтали, чего хотели. У вас все получится. Вы сильные, вы смелые, вы созданы для того, чтобы быть счастливыми. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.